Vive el Так надо ли, Привет, Вика. Привет, Джон Дой. Я не работаю, я безработный. Привет, мусульмане. Спасибо, прическа. Спасибо. Распять, к сожалению. Ну, цитально, что я слухаю сегодня. Четкий заказывал не делала. Медитацию пробовали. Не, не пробовал. Кстати, интересная тема. Сейчас секунду. Интересная тема про медитацию. Думал, попробовать якость. Может, якость испробую. Не, Рома, не сидевший. Ясно. Нет. Ю... Юдеруг Найк. Ну да, мне лет 17. Я такие рады, что я так молод выгляжу. Хочу. Хорош. все, це это опыт. Чем больше крутишь, тем больше получается. Я в самой холодной воде. Yes. <свят> Рома пишет, так я чувствую, будто я садил пол жизни. Меня зовут э, Галя. Покажи брата. Э, его здесь нет. Як я кручу. Короче, я беру кидаю на пальчик. О. И просто кидаю, а потом перебрасываю в один момент на второй пальчик. Ну, это очень просто. Мне 16. Так, да елки палки что ты так глохнешь быстро. Я кость покажу. Там мне 16, Джон. Оба. Фатимо. Привет. Да, Марк Лел. Подлетела с девчонками своими. Ясно. Да, Рома? Я выдену его немного. Ďakujem za sa Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za означает что означает пасхалка ясно мартлел литр молочка литр молочка не знаю полтора очка тридцать гривен Дядя Бил, что ты пишешь? Сейчас почитаем, что такие пасхалка. Такая цена базарная. Пасхалка С. Саме лучше, наверное, на сорок. Я співтаюсь, як их стирать. Пасхалка, це кес повідомлення або послання від творців фильма об угрі, заховано всередині контенту. А при чому тут я? Ти сидела. На чем конкретно, Никита? Ну я думаю похудею. То есть я отсылка на жизнь, классно. Против мурчалки, да. Так, творожок, сметанка. Сметанка по 50, творожок по 140. 130. А, по 130 спасибо, буква С. Не, маму зарена покажу. Ты на шляпе. Не, не на шляпе не сидел. елки а спина Парень, сколько тебе лет? Двадцать три. много чего говорил, мире. Не стоит верить моим словам. В Казахстане. Живу за в Казахстане. они для меня для меня я их купил за деньги не еще это уже будет последний стрим Привет, дилер, все гуд? В принципе, да. Не, Касик, ты ужасно играй ты. Казик это для лохов. Не знаю, больше всего, что не буду. У меня уже телефон седает на цей, что веду. Так что, наверное, последний стрим. Привет, Владислав. Йо. <звук> Я даю для своего видео ставлю Иван. Я никому ничего рассказывать не собираюсь. Ты кто? Чтоб такой вопрос мне задавать, эй, Иван? Э -э, жаль, что сегодня последний стрим. А завтра приходит. Завтра приходите на стримы. Я шел вам тут, чтобы а объясняться, Иван. За кого вы меня принимаете? Тут Иван, я хочу Иван, чтобы я что-то перед ним объяснялся, но на такого не было и не будет. Я девченька Катя. Э, последний. Тогда пожалуйста, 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 покажи маму. На видео есть куча мамы. Заходите на канал, дивится ролики. Там маме. Всюди до токемона. Спасибо, Иван. Я не поеду, <свист> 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 Спасибо. Ясно, Иван. Да, Иван, знаю. Я уже хоть молодий, много пережив. Что в наушниках слухаю, слухаешь? Про травы. Про травы, скажем так. Это и завтра отвечу, Дима. На а? Запиши, чтоб носки завтра купил Хорошо, да, обязательно. Иван, проблема в том, что я никому ничего не обязан и отвечать, если я не хочу, тоже не обязан. Пока, Владислав. Так что. Жизнь такая штука. Не... Ну, то есть вы прожили жизнь и поняли, что, что в жизни не бывает так, как э, мы хотим. Стрим-то, я думаю, уже через минутки две будет закончиться. Коля, я с Житомирской области. Жизнь такая, что никто перед вами объясняться не будет, не все будет так, как вы хотите, и в жизни нет справедливости, честности и прочих э, вещей, про которые нам рассказывают в детстве. В общем, позитив, как там, позитив и все доброе, и все осталь, и, и остальные методы самообмана. Так что такие Шай. вещи. Ты прошел, Иван. Ты кто вообще? Я тот, я сказал, тик Иван. Ты даже не ответил. Мама молоко носит. Все, люди, наверное, будем заканчивать. Всем спасибо, кто тут был. Всем пока. Иван, не обижайтесь. Но обиженных воду возят. Я думаю, все у вас будет добре. Всем, всем пока. Так, секунду. Я сейчас еще даже хочу сделать. Зараз. Так. Что, Дмитрий? Секунду, секунду. Все. Всем, всем пока.